Вы на канале «Горизонт событий». Приветствую всех, кто следит за климатическими изменениями на планете. Сегодня 17 мая, и мы открываем хронику главных природных катаклизмов и чрезвычайных событий этих суток. По меньшей мере 8 человек погибли и около 25 получили ранения в результате дорожно-транспортного происшествия в центре столицы Таиланда Бангкока. Трагедия произошла во второй половине дня в субботу на оживленном железнодорожном переезде в районе центральной станции Макасан. Машинист состава, перевозившего грузовые контейнеры, применил экстренное торможение, однако не успел остановить тяжелый поезд и на огромной скорости врезался в боковую часть автобуса. Состав протащил автобус по рельсам, попутно смяв несколько стоявших рядом легковых автомобилей и сбив мотоциклистов, которых выбросило на проезжую часть. Спустя несколько секунд поврежденный автобус охватило сильное пламя, перекинувшееся на соседние транспортные средства. Тела всех 8 погибших были обнаружены внутри обугленного салона автобуса. Пострадавшие с травмами различной степени тяжести были экстренно госпитализированы в ближайшие клиники Бангкока. В настоящее время полиция и эксперты по транспортной безопасности устанавливают все детали происшествия. Экстремальная погода обрушилась на южные и восточные регионы Китая. Мощный атмосферный фронт принес в страну комплекс опасных метеорологических явлений, став причиной серьезных разрушений, подтоплений и транспортного коллапса сразу в нескольких регионах страны. Эпицентром сильнейшего конвективного шторма стал Чэньнин-Буймяоский автономный уезд в провинции Гуйчжоу, где ураганные порывы ветра достигли рекордных 41 метра в секунду. Разрушительный шквал буквально сносил крыши жилых домов, вырывал с корнем деревья и опрокидывал автомобили на дорогах, а также повредил линии электропередач, из-за чего тысячи жилых домов временно остались без энергоснабжения. Одновременно с этим катастрофическая ситуация из-за затяжных интенсивных ливней сложилась в уезде Шанью, расположенном в провинции Цзянси, где за считанные часы выпала месячная норма осадков. Переполнение местных водоемов и подъем уровня воды привели к масштабному наводнению. Потоки воды хлынули на улицы населенных пунктов, затопив первые этажи зданий, подземные парковки и уничтожили значительную часть сельскохозяйственных угодий. В пострадавших от наводнения районах развернута масштабная спасательная операция с привлечением экстренных служб и военных, которые эвакуируют заблокированных в своих домах местных жителей. В обоих регионах объявлены повышенные уровни метеорологической опасности. Жителям настоятельно рекомендуется избегать пострадавшие районы. В субботу в Пятигорске на газовой автозаправочной станции «Росгаз» произошел мощный взрыв с последующим крупным пожаром. Инцидент случился в момент разгрузки автомобиля-газовоза. Детонация топлива спровоцировала образование огромного огненного шара, который очевидцы наблюдали из различных районов города. Из-за мощной взрывной волны в расположенном поблизости многоквартирном жилом доме выбило оконные стекла. К ликвидации чрезвычайной ситуации привлекли около 60 сотрудников МЧС, которым удалось локализовать пламя и ликвидировать открытое горение. Все 6 пострадавших, среди которых сотрудники станции и клиент заправки, были госпитализированы в Пятигорскую городскую больницу с травмами различной степени тяжести. Глава городской администрации отдельно подчеркнул, что данное происшествие носит исключительно техногенный характер и никак не связано с атаками беспилотных летательных аппаратов. Региональная прокуратура инициировала комплексную проверку соблюдения законодательства о пожарной и промышленной безопасности на объекте. В американском городе Чесапик в штате Вирджиния товарный поезд компании Norfolk Southern на полном ходу протаранил ассенизаторскую машину. Авария случилась на нерегулируемом переезде. По предварительным данным, водитель специализированного автомобиля игнорировал знак «Стоп» и попытался пересечь пути прямо перед приближающимся составом. Машинист локомотива применил экстренное торможение и непрерывно подавал звуковые сигналы, однако из-за огромного веса груженной цистерны и высокой скорости избежать столкновения было физически невозможно. Груженную цистерну буквально разорвало на части, и содержимое ассенизатора разлетелось по окрестностям.
Водитель ассенизатора чудом выжил в этой катастрофе, но получил тяжелые травмы и был оперативно госпитализирован в местную больницу. Бригада поезда в результате инцидента не пострадала. Расследование всех деталей и причин происшествия продолжается. Лесной пожар, вспыхнувший на юге США из-за удара молнии, привел к серьезным разрушениям в штате Техас. Сейчас пожар, получивший название Хангейт-Харар, локализован в округе Рэндалл, к югу от города Каньон. Огонь вспыхнул во время сухой грозы, когда по региону ударило более сотни зарядов из грозового облака, не сопровождавшегося существенными осадками. Стремительному распространению пламени способствовали сильная жара, низкая влажность и шквалистый ветер, порывы которого превышали 48 км в час, что сделало поведение пожара крайне непредсказуемым. За считанные часы фронт огня охватил территорию площадью почти 6000 гектаров и вплотную подобрался к окраинам населенного пункта. Из-за стремительного продвижения стихии власти округа объявили экстренную эвакуацию для местных жителей и ближайшего аэропорта. Жертвой огненного шторма стал знаменитый деревянный железнодорожный мост, построенный еще в 1909 году. Мост в итоге выгорел до основания и обрушился. Полностью сгорели также 2 жилых дома и несколько автомобилей. На данный момент пожарным удалось остановить продвижение огня и частично локализовать очаг, однако в регионе продолжает действовать наивысший уровень пожарной опасности. В субботу на Новокубанский район Краснодарского края обрушился грозовой фронт, сопровождавшийся крупным градом, ливнем и формированием торнадо в окрестностях станицы Бескорбное. Это опасное атмосферное явление фиксируется в данном муниципальном образовании уже 2-й раз за месяц. Аналогичный вихрь проходил вблизи Бескорбной недели ранее, 10 мая, и тогда стихия привела к локальному повреждению линий электропередачи и срыву крыш с хозяйственных построек. В этот раз град и сформировавшийся вихрь также заставили поволноваться местных аграриев и жителей, однако по предварительным данным обошлось без серьезных разрушений и пострадавших. Необычное утро пережили сотрудники отеля в Зимбабве. В бассейн гостиницы заполз 3-метровый нильский крокодил. Рептилию обнаружил турист из Германии, который вышел к воде сделать фото рассвета и сначала принял животное за декоративную статую. По словам администрации, крокодил появился после ночного ливня, когда уровень воды в соседнем озере поднялся. Охрана попыталась выгнать незваного гостя швабрами и громкой музыкой, однако хищник переместился на ресепшн отеля. Масштабное наводнение и разрушительные оползни, вызванные непрекращающимися сильными ливнями и шквалистым ветром, обрушились на округ Лебак в индонезийской провинции Бантен на западе острова Ява. Критическая гидрометеорологическая ситуация спровоцировала резкий подъем уровня воды сразу в нескольких крупных речных артериях региона, которые вышли из берегов и затопили сельскохозяйственные угодья и жилые массивы. Стихийное бедствие затронуло как минимум 5 ключевых районов округа: Чигимблонг, Чипанас, Саджиру, Леуидамар и Мунчанг. Потоками хлынувшей воды полностью уничтожены и повреждены десятки жилых домов, затоплены обширные плантации рисовых полей, а также разрушены объекты критической инфраструктуры, в том числе подвесные мосты, молельные дома и здания местных религиозных школ-пансионатов. Так, в деревне Харумсари поток воды полностью смыл здание исламской школы-интерната. Шквалистый ветер, сопровождавший тропический ливень, привел к массовому падению деревьев. Параллельно со сходом паводковых вод в холмистых и горных районах активизировались опасные оползневые процессы, заблокировавшие несколько важных автодорог. На месте чрезвычайного происшествия круглосуточно работают группы спасателей, которые проводят эвакуацию жителей в пункты временного размещения. Взрыв газа с последующим возгоранием произошел на компрессорной станции Ла Маргас в Венесуэле.
Инцидент случился в утренние часы на территории блока 5, расположенного на мелководье озера Маракайбо в западном штате Сулия, во время выполнения технической операции по сбросу давления газа. Сразу после взрыва на станции была проведена экстренная эвакуация персонала. Спасательные расчеты оперативно ликвидировали возникший пожар. Все 6 пострадавших рабочих получили экстренную медицинскую помощь. Несмотря на повреждение самой компрессорной станции, инцидент не повлиял на непрерывность текущих нефтегазовых операций в западном регионе страны. Для выяснения точных причин и обстоятельств случившегося сформирован специальный технический комитет. Мощная гроза со шквалистым ветром обрушилась на район Анда в округе Дург в индийском штате Чхаттисгарх. Неожиданное буйство стихии было вызвано активным циклоническим вихрем над центральной частью страны и притоком влажных воздушных масс из Бенгальского залива, которые столкнулись с установившейся в регионе экстремальной майской жарой. Шквалистый ветер срывал крыши из жилых домов, валил деревья и вырывал рекламные конструкции. Стихийное бедствие сопровождалось сильным грозовым фронтом, интенсивным ливнем и ударами молний. Падающие ветки и деревья оборвали линии электропередач, оставив без энергоснабжения район Анда и несколько близлежащих населенных пунктов, а также заблокировали движение на автодорогах. Метеорологический центр в Райпуре предупредил, что нестабильная погода с высокой вероятностью гроз сохранится некоторое время в Чхаттисгархе, после чего в регионе вновь прогнозируется резкое повышение температуры. В индонезийском городе Манадо, в провинции Северной Сулавеси, вечером 16 мая вспыхнул пожар в торговом центре Мегамолл. По предварительным данным полиции, очаг возгорания находился на 3-м этаже торгового комплекса, предположительно в районе игровой зоны «Амазон». Администрация оперативно отдала приказ о закрытии всех торговых точек и экстренной эвакуации, однако избежать жертв не удалось. В результате пожара погибла 1 сотрудница и еще 4 человека получили травмы. Пожарным удалось локализовать и полностью потушить пламя примерно за 1 час. В настоящее время вся территория торгового центра оцеплена полицией и закрыта для посещения на время проведения следственных действий. Друзья, на этом наш выпуск завершен. Будем рады видеть вас снова. Подписывайтесь и до встречи завтра в новом выпуске.